Загореть успей. Да я готов, поделся, забрал его, садимся, садимся в машину, 50 он говорит, едем на цели. 50 миль где-то no, маленький городок Вечером Вечерами пятницу главной улице. Там не стоит куда идти. Потому что это их улица, они ею владеют. So, there, Туда не направляешься, только so, если не ты Останавливаемся на заправке в начале улицы. Говорит, ну пошли. But, but David, you know Я говорю, Дэвид, ты курс вообще где мы? So, да. да. Said, что ты делаешь? Says, Он говорит, мы с тобой банда. <laughs> ну, ты, ты well, yeah, on, говорит, Пошли, пройдемся по главной улице. Я говорю, дайлер. Я пистолет не брал с собой. Это yeah, не нужно нам пистолет. You you У тебя же твой фрейзист такой же. История, вот меня so научил следующего. Когда банда сталкивается с бандой, то самый большой пацан из твоей банды подходит к самому большому из той банды. Really close... Они подходят очень близко друг к другу. И один начинает второго есть. задача смотреть ему в глаза face, и своим лицом сообщить. Я получу огромное удовольствие, ломая каждую кость. Then, ball, и когда я закончу ломать все кости, я начну поедать твое тело. И мне будет весело. Или ты можешь попробовать двинуться. Выбор за тобой. So crazy, right? Это крейси. So want... Проходим метров десять. Got... Шестеро появляются больших Guys. ребят. Татуировки, шрамы, все как положено. <coughs> Ребята, от которых я летел бы прочь, in, если бы увидел их вот, там в нескольких километрах. Тут их шестеро. Давид подходит к самому man. большому из них. Не знаю, может, быть, 30 лет кому было. Давид right. подходит. какая у меня работа на Кокоте? Выиграть второго по росту. И сделал то же самое. Я, решил, ну все, помирать так помирать будет с гордостью. Не война убила меня, так центральная улица Ватсенбилла. So, uh, Подхожу. Is... Как второму. И начинаю. <реш> Посмотрел на меня. я себе говорю, жри его. Жри его правильно. Я смотрю на него. А будет драка или нет, решают самые большие и самые главные. You know Понимаешь, что будет драка, когда драка уже началась. Никаких звуков, никаких предупреждений, да, просто начинают и все. So starts, я знаю, что если он начнет, значит и я начну. Say, oh, they they fight, если они решают, что драки не будут, значит, guy, самый большой бандит говорит, You're eating, he's eating you, you're eating him. Один ест второго, второй ест первого. И он делает так. Все. Вот все, что есть. Пропустил сигнал, драка будет. И so он делает такой, дает сигнал. И продолжает смотреть. Но расстояния между ними нет. Задача Дэвида была увидеть сигнал, чуть-чуть показать, что да, я вижу, и потом сделать шаг вперед, развернуть плечо, и плохие ребята делают вот так. Недостаточно места, чтобы поместиться. Ударить. Проходя мимо чуть-чуть. Вот так можно получить достаточно пространства. В это время они улыбаются. Есть еще слова, которые добавляют, но я не свободен сейчас их произносить. И потом как бы ворота закрываются. Я остаюсь там сам. Надеюсь, прошел. Вижу, что он не просто прошел, а он и пошел. Like и да, у меня в качестве ужина. So Я смотрю на второго. очевидно, so я смотрю, сообщаю. Повезло же тебе. Ну, нужно продолжать есть его в этот момент. So Делаю шаг вперед. Ударил плечом mm -hmm. этого. Прошел. И выжил. <laughs> Дэвид Стейк, смотрит на меня. Он говорит, неплохо. Назвал меня бандитом. И сказал, неплохо. Разворачиваюсь. Восемь передо мной. Он ест Процедура, проходим. Я разворачиваюсь четверо. Around, разворачиваюсь. Десять человек. Around, разворачиваюсь. Шесть человек. Полтора часа спустя. После примерно десяти банков сквозь. Садимся в машину. Я сажусь в машину. Не могу попасть в Моя рука не хочет перестать рожать. Сажусь, я мокрый весь. Я, наверное, килограммов десять похудел. Все через год. Сажусь в машину. Дэвид садится. Дэвид хорошо справился. Я говорю, поехали домой. По дороге домой он начинает смеяться. Ну, реально смеяться. Я говорю, что смешного зависит? Ну, Ты не хочешь знать? Я говорю, что? Он говорит, Никто еще раньше не проходил в обратном против часовой стрелки по улице и выживал. сказал, знаешь, что ты? Uh, that, uh, need... do, я думаю, что есть кое-что, что тебе стоит сделать. Что-то, что я тебе могу показать как. Yeah, да ладно, не буду. Слишком сложно будет, ты не справишься. Do do? Как вы думаете, на это отреагирует Давид? Что? С чем? Что? Ты no, it's okay. it's да ладно, слишком сложно. You, you не сможешь что я не смогу. Ты well, you know, меня очень много научил, я благодарен тебе. Okay. Я знаю, что ты можешь выйти из тюрьмы, school, hospital, и если вице-президент школы, ну, замдиректора школы, который, который если из тебя находится в больнице, согласится на это. Goes, oh, yeah, man, yeah, он меня не пустит в эту школу я говорю, ты прав, не если ты не святой, ты, как? Как ты не научишься ходить, как белые ходят. Говорить, как белые говорят. Одевать одежду, как белые или одевают. Потому что если он встретит белого в поведении, он пустит Нет, он ты не способен. Давай, учи меня. Покажи мне как. Я ему показываю. на меня смотрит. Я не могу так ходить. <реш> Невозможно <реш> так ходить. Я говорю, давай попробуем. Я начинаю смеяться. <реш> Он говорит, ты что смеешься? <реш> Я говорю, на домика похож. <реш> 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 Поворачивается, смотрит на меня. Не надо слишком много смеяться. Тут. Я говорю, хорошо, он все отсутствует. Он, он научился, как нормально ходить. Как, как держать руки, как, как одевать одежду. Когда он первый раз попробовал нормально одеть, начинает смеяться. там ничего нет. <laughs> так уходите так. <laughs> Не волнуйся, Дэвид, <да>, привыкнешь. <смех> <Несколько>, <смех> два, там, три месяца спустя. Он вернулся в свою школу. Прошла встреча с замдиректором. И он своими усилиями вернул себя в школу. Мы можем назвать его моим клиентом. Я так об этом не думаю. Он был моим учителем. Он был одним из лучших учителей, которые у меня когда Он знал все о состоянии, о том, как анестезию давать, придавать своему телу, о том, что такое коммуникация, как понимать правила, действующие вокруг него он был мастером. Я считаю его одним из лучших учителей. И с того дня и далее я больше не боялся ребят из банды. Я после этого достаточно много работал с ребятами из банды, с наркоманами, сколько and я I работал. И, и, между нами мы работаем. Понимаете? <coughs> Этот парень был тоже одним из моих важнейших даров. Что он мне помог сделать? Он мне помог на самом деле не просто знать, а и понимать внутри себя это убеждение. Не просто говорить, а испытывать его. Понимаете? Я не, ни в коем случае не рекомендую вам так рисковать, как рисковал я. Но я действительно говорю, что среди людей в окружении находите тех, которые вообще на вас не похожи. И находя такого человека, радуйтесь. Потому что у меня есть возможность узнать, понять совершенно другую карту, совершенно другой подход, совершенно That другое восприятие, что меня обогатит что меня увеличит, усилит, да, даст больше Знания. И наиболее успешные люди в истории проявляют уважение к другой карте и понимают, что различия – это красота и разные миры – это приезды. разные культуры, разные стили. Для себя с чем, чем больше, тем лучше числа миров. В Петербурге встречаю сумасшедшего человека в кардали.